Так, сегодня Tesla Model X. Неприятность вот такая вот. Скрип люфта на данный момент в шарнире нет, но смазка деградировала, поэтому очень неприятный звук, учитывая, что автомобиль статусный достаточно. Также, помимо прочего, есть разрывы вот сайлентблоков, передних сайлентблоков, диагональных рычагов передней подвески, но они, как мне кажется, уже менялись, диагональные, а в поперечных менялись сайлентблоки. То есть здесь у нас нигде проблем нету, кроме вот этих сайлентблоков. А с шарниром ничего, к сожалению, не сделать, придется менять рычаг. Вот, поэтому на данный момент проблема у нас только с правой стороны. В какой-то момент она возникнет с левой стороны. Ну и также я прошу обратить внимание на то, как они установлены, потому что до них добираться это, конечно, очень муторная задача. Tesla Model X.